Що там в сьома ранку О, вон рыбачки тут все а то я перелякався, думав, вообще нікого нема може якась служба в церкві знаєте чи ще щось сейчас <му> ми дві жерлиці кинемо. А вы тоже вот так вот живца катаете с собой? Я уже канун не стал брать. О, они да там трошки пидзамец. Ну ничего, ничего. Опа. Она мне тоже кажется, ёб твою мать, куда вы идете, блядь? Суббота, шоста ранку, блядь. Ты что, каже, ёбнулся? Я кажу, да ты что, блядь, лед через... Кажу, лед через неделю расстанет каждый день буду ходить, а она, ёб твою мать. <плодил> Чикс. <плодил> У ого, замерз живет все. Зип-пакет замерзаю, понял? Чикс. <м、сёжно> да, уже сработало. Да-да, а когда -да, а сработает. А сейчас сработает. А вот тут буду работать. Что живец буду по французской технологии? Ну ладно. На? Жить, блядь. <сёжно> не то, что тонуть, блядь. Жить не хочет, И запутался, блядь. Так, запомним, наша жерлица лево по французской технологии. Кто не понял, вообще, кстати, мне надо всю информацию. Андрюха оказал, что во Франции живые живец с заборонами. Понял? Поэтому это французская технология. Бля, че не сработал? А че так, че так долго, блядь? Так, а я тут тусовался? О, вот лимон мой. Вот тут был рюкзак. Mm -hmm. Да это лимон мой из чая, я mm -hmm. Лимон тут стояли. Там сидел. Если лимон тут, там сидел. Не могу вспомнить, где да сидел mm -hmm. Так, стоп, если лимон там, mm -hmm. тут у рюкзак был. А вот тут, значит, лунка десь была. Да понятно. Ну все, вот его. Вот она. Не знаю, она да, замерзла. Короче, все на Починаем, починаем. Для этого стоять. Не знаю, для кого это, Ну, спасибо. здесь пучка лёд. Ох, ничего себе, блядь. Ого, дякую. Пользоваться я этим, конечно же, не буду. Я еще не выставился, он уже хапуа, хапуя. Опа, надо? Сюда. включу. А? Cheeks, его себе. Слышишь, что-то плохая технология. Два штуки, блядь. Ну ладно, проверим. Блядь, я, ну, один я и нацепить можно, ну не гони. Ага, вот пока опускал. Это да, дякую. це бутики, чай, кайфы. уже можно идти до дома. Сейчас я вот там два раза проведу и можешь одну пока собрать. давай, выбирай, яка тебе подобається. Да? А? Ну, дивись, выбирай, яка тебе нравится. Ну, навтикни пальцем. Давай. Ну. Давай. Не. Все, хорошо. Завтыкался на жерлице, блядь, подумал, что времени не багато. Глянул, а уже типки ветеран. Да, думаю, правда. Ты, сейчас еще минут 10-15 рыболов. Теряемся до дома. Вот такая рыбалка. Живца выпустим. Подличь час виробництва, а щось скисло сьогодні. Зазвичай в цей час можна було нормально розловитися. А в відтоді, ну, різні рибалки, я що ви думали. Жопу морозить. Любителей багато, які рибку тягать. А от фу, без риби уходить ніхто не любить. Ну, що поробиш. Все як завжди. Так, все як завжди. Не знаю, кстати, цей видос може вам... Ти покажу на днях. Уже хоть змонтуєш. не небагато ще. Відосів є по рідкій воді. Але от щось не хочу їх взагалі виставлять. То вам скинув кану. Да, мабуть, або сьогодні, або завтра вам і змонтую, щоб ви знали, що Жака на зимню рибалку теж ходить. тільки без риби, ну Хай це стоїть. Вот дальнюю зиму. Зимние проблемы, знаете, когда трошки ты померз, чуть-чуть, и не можешь потом. Да добрый вообще зараз хоть на змейках все. Я вот тут 12 лет тому у меня на пуговицах были штаны. Бляха, муха, и лейк Легер расстегнул. Лейк расстегнул. Страшно, бля. бля. Покисло. Я дивлюсь, никто ничего не тягает Там, там, был тоже же. Слава одна где были, ну, бля, На 20 дебилов это богато. Если что, я себя тоже дебилом называю. Вы не думайте. кто это? Блять, дома на нас эти суббота рано. Сидишь дома, сидишь, чай пьешь. Не, треба на рыбалку. Треба на рыбалку. Лиц закинчится скоро. И все. А, ч а че ну, блядь, не срабатывает? М? А, я понял, что она не срабатывает. Не в ту сторону стоит. Конечно, блядь, у меня тут и щук не будет. Да, я понял. Я вас понял, ребята. Жерлица перекручена. Ой, блядь. А потом думаю, что сработок нет? Что нет сработок? Чего? Ну, дебилизм тоже надо показывать, чтобы вы не думали, что все так просто. Братик, что ты тут? Иди, корми ракив, Или живы. бы что хочешь, короче. Так, чикс-чикс. Все, необходимо. Раз, вот так, два, вытаскивали, теперь так чик, чик, разобрано, так это прям на ходу, прям на ходу, не надо ничего придумывать, деньги какие-то оп-оп-оп, на коленку встали. Флажки закинули. Вот это для меня супер-покет. Для катушек. Вот там гачки, чтобы не цеплялись. Кейт. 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 Готово. Никаких кон. Мобильность космическая. Все. Окунец. Окунец. На живца вообще отличный. Две годинки половили. Зараз девятая. Видно, не? Девятая. Гарных вам дней. Одевайтесь тепло. Тепло одевайтесь. И буду вам счастье. До новых встреч.